Здравствуйте, друзья! Хочу поделиться одной интересной находкой. Это кровать из Икеи, куплена где-то 1,5–2 года назад. Вот ее общий внешний вид. Классическое речное днище. Вот такой матрас большой, толстый, на ней лежит. Не помню название, потом найду, как эта кровать называется, и ссылка будет в описании. Речное днище Люрой, видимо. Вот, в общем, суть в чем, жутко кровать скрипела. Встал, сел, повернулся, ужасный звук. Вот, долго думал, что можно с этим сделать. В итоге сообразил, что можно было бы, например, проложить это все обычной трубной изоляцией. Я купил Стенофлекс, трубная изоляция, может быть что угодно, и Энергофлекс, и да, любой производитель, какой есть у вас. Вот, в общем, в итоге посередине вот здесь вот лежит целиковая, просто трубная, чуть меньше 2 метров приходилось обрезать хлысты. Просто трубка. А по краям внутрь разреза вставлены рейки. Вот они. Соответственно, на всю длину. Середина, как я говорил, это цельная труба. И опять же, здесь в разрез вставлено. Вы знаете, полет уже, наверное, месяца 2. До сих пор ничего не промялось. Скрипеть кровать перестала. Одним словом, все, кто на ней спят, очень довольны. Вот. Надеюсь, этот лайфхак кому-нибудь поможет. Видео снято специально для арсенала дачного мастера. Подписывайтесь, у нас много интересного. Ставьте лайки, если понравилось. Ставьте дизлайки, если не понравилось. Что не понравилось, пишите в комментариях. Спасибо.